Всем привет, друзья! С вами я, Влад, и сегодня я вам расскажу топ-5 лучших оружий в Чикенгане. Ну что, приступим. На первом месте я поставлю лазерную винтовочку. Если честно, оружие даже очень суперское. 99 точность и урон 990. Это уж точно с первого раза так сносит. Это прям очень жестко. Ладно, теперь на втором месте я предполагаю вот это оружие. Точность 99 и урон 105. Ну, я по анимации атаки... Анимации нету, но зато атака очень красиво отображается. Дальше на третьем месте я покажу вам калаши. Калаши тоже самое 99 точность и урон 290. Если честно, оружие даже суперское, я бы сказал. Нечего тут сказать. Хотя, какой тут нечего. Даже супер. Так, теперь четвертое место. Четвертое место у нас заслуживает, конечно же, вот это. Точность 60 и урон 280. Тоже с первого раза сносит, и это, кстати, круто. Анимация нету, зато есть атака. Атака это как будто биоматерия или что-то такое. Ну и на последнем месте, на пятом, я ставлю вот эти пистолетики. Урон 130 и точность 98. Самое главное не атака, а именно точность. Точность всегда круто поддерживает ваше оружие, и это всегда будет классно для вас. Ну а на этом все. С вами я был Влад, и всем удачи, и всем пока.